Останній тиждень квітня пройшов по всьому світові і в Україні, в тому числі під знаком імунізації, і назву мав відповідну всесвітній тиждень імунізації. Головною його метою було й залишається інформування населення про вакцинацію як найбільш ефективний інструмент захисту від інфекційних хвороб та важливу умову збереження національної безпеки країни. Взагалі, вакцинація є одним з найбільших досягнень медицини. Якби вчені не винайшли цього дієвого методу захисту від хвороб, то вже й люди не існувало, говорить Людмила Найдук, заступник директора Лозівського територіального медичного об'єднання з дитинства і пологової допомоги, лікар з великим досвідом, і що найголовніше, не до здоров'я та імунного благополуччя діточок Лозівщини. Перший раз у нас в Україні це проводиться посвящена дійсно дуже серйозній проблемі, тому що за останні роки, в силу того, що у нас не було нормального забезпечення вакцинальными препаратами. В силу того, что и ваши коллеги со СМИ очень постарались, так сказать, поддержать всех тех, кто против прививок, наш общий иммунитет среди детского населения, общая такая иммунная прослойка ухудшилась, потому что все думают, да мой ребенок не заболеет. Не заболевают в общей популяции детей, только тогда, когда общественный иммунитет, вот эта иммунная прослойка, Каждому, каждой инфекции составляет не менее 98%. А у нас на сегодняшний день, дай бог, чтобы по каждой отдельной инфекции он достигал 50%. Поэтому при столкновении с заболеванием даже привитые дети, да, они будут, допустим, болеть не так тяжело, как непривитые, но даже привитые дети могут заболеть. Ребенок рождается стерильным. И мы почему детям всем делают? на третьи сутки БЦЖ и через 12 часов после рождения всем выжившим против гепатита Б. Все думают, гепатит Б это так, гепатит Б это все очень серьезно. Гепатит это ласковый убийца. Да, ведь можно, ж, ну, все прекрасно, Прекрасно жизнь, и потом в, в один прекрасный момент обнаружишь, что у пациента там цирроз печени, или еще что-то, или какая-то онкология, потому что гепатит это всегда очень серьезно. Почему всем выжившим, после 12 часов жизни родился через 12 часов делаются вакцины БЦЖ – это особо опасная инфекция ее тоже находят возбудители туберкулеза в этих всех пирамидах в захоронениях древних, которых там по тысячи, по, по 700 тысяч лет, находят возбудитель туберкулеза. Он это выживает, в он выживает, он то есть выживает. выживает. это, да, он очень живучий, он выживает в любых условиях. И ведь сейчас очень же бичут фтизиатры, бьют тревогу э, как раз в том плане, что очень много резис, резистентно устойчивых, то есть устойчивых всім препаратам форм туберкульозу. Туберкульоз, дифтерія, коклюш, правець це тільки невеликий перелік хвороб, яких можна було уникнути, якби вчасно зробити щеплення. В особливо важких випадках вони призводять до летального результату. Програма імунізації, говорить Людмила Володимирівна, завжди була прерогативою держави, адже такий важливий процес не можна відпускати на призволяще. до використання. Допускається лише суворо перевірена сертифікована вакцина, а календар щеплень. У нас набагато бідніші, ніж у багатьох державах 10 інфекцій в Україні проти 16 в Америці. Певну недовіру викликає у населення вакцина індійського виробництва, але ніяких важких наслідків, принаймні у нашому регіоні, після її використання помічено не було. Так спостерігалась певна реакція дитячого організму на щеплення, але вона є передбачуваною як раніше було деяке підвищення температури та з'являлись набряки. Так і тепер. А щодо того, що вона дешевша ніж європейська, говорить лікар, то це залежить суто від умов та вартості сировини, з якої виготовляється вакцина. Як до злочину проти здоров'я та життя дітей ставиться Людмила Володимирівна до відмови деяких батьків від щеплення, і її власні діти та онуки отримують таку ж саму вакцину, яка надходить до наших медичних закладів. Очень многие надеются на то, что с их детьми с ними ничего не произойдет. А как мы можем, можем надеяться на это, если мы летом просто от того, что мы растерли ногу новой обувью, пыль попадает в эту ранку, а возбудительство, мне кажется, живет в пыли, он живет в грунте, все. Походили босичком, прокололи где-то ножку на даче, попал возбудитель, все. И заболевания ⁇ это все очень серьезно. И, а самое обидное, что дети умирают от того, от чего они могут быть защищены. Я хочу сказать, что за последний год, конечно, у нас обеспечение вакцинами улучшилось, но в связи с тем, что у нас ряд лет не было вакцин, и у нас целые возрастные группы детей прям выпали из этого процесса, ну, нам не хватает этих знаю, вакцинальных. Даже новорожденных не было, вот, да, очень долго. БЦЖ у нас не было больше года больше года и потом, когда вот нам дали, мы очень быстро его использовали, потом уже, ну, нам помог, помог наш департамент все-таки с тех районов, где меньше рождаемость, собрать вакцину и передать нам, потому что у нас рождаемость больше, чем, ну, в других городах и районах, поэтому все-таки мы как-то еще держимся на том, что нам прислали другие районы, но это тоже ж не, не бесконечно. На сегодняшний день вот абсолютно отсутствует в городе и очень Мало осталось по фапах вакцины от дифтерии столбняка и коклюша. На прошлой неделе вот у нас она закончилась. Есть, зато мы получили вакцину для взрослых дифтерийная столбнячная на токсин, поэтому надо взрослым прививаться. А взрослые тоже пусть не забывают, каждые 10 лет они должны эту прививочку делать, потому что от дифтерии столбняка от 10 лет сохраняется иммунитет, потому что это пассивный иммунитет, иммунитет, который мы получаем. Говорили мы и про забоспеченность вакцинам и детячего населения нашего региона. Я каждый день вот родителям рассказываю. Я, я рассказываю о том, что вы берете на себя очень большую ответственность за здоровье и жизнь вашего ребенка. Некоторые мне говорят, а вот бабушка мне сказала, что вот она не прививала. Я говорю, знаете, ваши бабушки, они моего возраста бабушки. И я вам... С полной уверенностью хочу сказать: что раньше никто ни у кого не спрашивал ни поинформованные сгоды, никто родители заблаговременно не ставил в известность, как мы сейчас это делаем, а просто приходили в школу, в класс, поделали. Прививки и ушли. Да. Точно так же это было в детских садах. Пришел возраст, пришли вот эту возрастную группу, привили и ушли, в школах по классам так делали. И была же нормальная ситуация. Потому что у нас очень многие понимают демократию как анархию. А демократия это прежде всего исполнение законов этого государства, каждым членом этого государства, каждым жителем этой страны. А у нас считают: вот если я могу, это называется управлять. Здоров'ям і судьбою своего рібінка, то значить, я от могу ці часу таку приявіть вот этого решения. Нещодавно у Фейсбуці я натрапила на вислів, який дуже красномовно однією фразою говорить про щеплення. Ви не повинні прищеплювати всіх своїх дітей, тільки тих, кого хочете зберегти. Так що обирайте, шановні мами і тата. Я хочу обратиться ко всем родителям, бабушкам, дедушкам, папам, мамам, чтобы ну, они любили своих детей, не надеялись на авось, чтобы они любили, чтобы они знали, что даже когда их не будет рядом с детьми, дети будут защищены и дети будут дальше жить.